Доброго ранку. Ми вже зустрічаємо у нашій студії гостей Євген Крендель, керівник молодіжного клубу Єврейської релігійної громади міста та закута головний рабин міста та області. Доброго ранку. Доброго б... б... ранку, так. Сьогодні ми говоримо про свято Хануки. А, давайте розкажемо взагалі про його традиції. Наскільки розповсюджено у нашому місті зокрема святкування? Ну взагалі, я б хотів почати з цієї історичної. предыстории этого праздника. Праздник Ханука произошел, события его происходили 2500 назад, во время того, как греко-ассирийцы захватили территорию Израиля. И со временем появился такой правитель, молодой энергичный правитель Антиохос, который захотел э, сказать, э, насадить свою, свою, свою культуру евреям. И начал он с очень мягких событий, с того, что там подкупал каких-то первосвященников и тому подобное, находил на них какой-то компромат, в принципе, ничего нового в наше время нет. Mm -hmm. и, а со временем, когда он увидел, что это не столь действенно, это действует на очень крузкие круги людей, он решил это делать более жестко, более, более, насиль, более насильническими методами. Он запрещал евреям выполнять заповеди, изучать Тору. Евреи пытались уходить, евреи пытались бороться с этим пассивно, то есть уходить в какие-то места, где было мало доступно для греко и сирийцев. Но антиох был человеком настойчивым очень, надо дать ему должное, он был очень настойчивым человеком, и он отправлял своих представителей во все самые места. И тогда евреи поняли, что единственный способ сохранить свою самоиндификацию модификацию только лишь активное сопротивление. Началом этого активного сопротивления положил был такой э, э, матитя, Хашманаи. Хашманаи это по месту, которое находится в Израиле, э, город, в котором он жил, ну, местечко. И он со своими сыновьями начал активное сопротивление. Дальше это переросло в более массовое сопротивление, того что евреи смогли, в конце концов, с Божьей помощью прийти к тому, чтобы захватить, вернуть свою власть в Иерусалиме, очистить Иерусалимский храм. И когда евреи пришли в храм, чтобы зажечь ритуальную минору, им нужно было масло, которым целая печать первосвященника. И они нашли только единственный горшочек масла, на котором целая печать первосвященника. И они зажгли его, и случилось чудо, что этот горшочек масла горел 8 дней, пока мисс евреи сделали новое масло. И вот теперь мы празднуем этот праздник э, Ханука, праздник света, праздник тепла, радости, праздник самоидентификации и тому подобное. А какие традиции, какие традиции сбереглись? Ну, вот одна из, одна из традиций это зажигать восьмисвечник. Э, да? Вот мы видим сейчас. Сегодня у нас второй день Хануки, мы зажигли две свечи. Это, это называется свечка-шамаш, служка, с которой мы зажигаем все остальные свечи. Э, есть обычаи э, кушать э, еду, которая приготовлено на массе. Например, пончики или, например, ладки с одной название. А общепринятые, которые мы привыкли, это драники. Uh -huh. Очень вкусная еда. Я вот, например, с удовольствием это делаю. Uh -huh. Сахар <свят> я думаю, богато людей, я да. задумала не Есть такая вещь, как <свят> Играет... дети играют дрейдл, есть такой, мы, к сожалению, с собой не взяли. Есть такая вещь, это называется дрейдл, это получается, четырехгранник, на котором написаны буквы, еврейские буквы Нун, «гимл», Гей и Шин. Да, дети играются, им крутят его. И, и, некоторые дети играют там, как это, как бы в азартном виде, да, там под монетки или под какие-то под спички и так далее понимая смысл букв, которые там выпадают, и они вспоминают смысл букв, и это им говорит о том, что сейчас праздник Ханука. Есть обычаи давать веським детям, детям э, деньги. Для чего им дают деньги? Им дают деньги, они ценит просто этот подарок. А с того, чтобы эти деньги они потом положили в благотворительность, стали в здаку. Угу. То есть тем самым детей приучают к заповедям, что Антиох, он хотел наоборот отучить евреев от заповедей, чтобы они забыли о том, что они народ Всевышнего. А мы делаем максимум того, чтобы люди помнили и знали, что есть заповеди, которые нужно выполнять, заповеди всевышнего. На самом деле, праздник Ханука очень светлый праздник, очень радостный праздник, и он на самом деле очень распространен не только во всем мире, не только среди евреев. Любавический Ребб ввел правила традицию, чтобы зажигать ханукальные светильники на центральных площадях городов во всем мире. Сегодня нет президента США, который бы не участвовал в зажигании ханукального светильника в Вашингтоне. Это со времен Джимми Картера заведено такой обычай, что каждый президент США, учитывая предысторию отношений с Джимми Картером и евреев, очень, так сказать, говоря, символическая вещь, что именно он был первый президент, который вышел на зажигание хануки. Во всех городах сегодня зажигают, и это очень популярно. В Украине тоже сегодня во всех городах во всех областных центрах, и не только в областных центрах, сочетается Хамакиот, на центральных площадях и так далее. я mm -hmm. надеюсь, что сегодня-завтра в Кировограде тоже случится. Mm -hmm. так что... а, у меня вопрос к Евгению. А чем занимается молодежный еврейский еврейский еврейская организация? И как они будут праздновать Ханук? Uh, ну, мы, конечно, наш основной коллектив это молодежь с которыми мы работаем, рассказываем им э, про еврейские традиции, mm -hmm. э, заповеди, про э, то, как надо праздновать, естественно, каждый праздник. И мы его э, празднуем. Сейчас мы будем, у нас будет проводиться большая вечеринка. Вообще в Хануку устраивается очень много интересных мероприятий, э, в том числе все украинских, в которых мы тоже участвуем. Это большие конкурсы, где можно не только выиграть призы, но и выиграть большие поездки в Америку э, и так далее. В этом году мы тоже участвуем в, в очередном всеукраинском мероприятии. У нас есть две команды. Э, у нас, а что это за Соревнования построены на несколько этапов. <Здесь Pu> команда должна сша. сначала как бы, в общественном <с> месте, <индика> <water> месте, где побольше людей ходит, с ханукией <с takiego> стоит, ищет евреев, рассказывает про праздник. Mm -hmm. Мы в прошлом году в Алмарте стояли. В этом году хотим э, просто на улице быть где-то, на площади, возле Сильпо, например, где побольше людей ходит. А вторая часть мероприятия, каждая команда устраивает какие-то интерактивы на общинном мероприятии. Между ними будет соревнование, мы устраиваем свое соревнование, кто лучше будет среди этих команд. Ну и помимо этого они участвуют во всеукраинском ханукальном ужине. А как же убирают наикращих? Есть жюри определенное, делается видеоролик каждого, каждой команды. Угу. И по видеоролику, по насыщенности, по тому, как они проводят мероприятия, по тому, как, как больше они находят людей на улицах, собственно, и определяется победитель этого мероприятия. Чекала. Я извиняюсь, угу. я добавлю два слова буквально. Буквально вот вчера Женя вернулся с Кривого Рога, где он ехал с автобусом из 60 детей, которым перед Ханукой был такой фонд дружба, который выделил по 2000 гривен на каждого ребенка, чтобы родители могли пойти поехать и купить детям своим одежду, зимнюю одежду, чтобы как бы в Хануку дать какие-то подарки, обновки и так далее. То есть мы очень благодарны сказать, этому фонду дружбы. Спасибо большое отдельное Жене, что он... Чувствую себя не очень хорошо, нашел в себе силы поехать, помочь людям организовать все это. На самом деле, как бы, все люди, люди почувствовали праздник, атмосферу праздника и так далее. Внести очень многим людям это действительно было критически необходимым, в точки зрения того, что им просто видно, не за что было лицо своих детей. И это реально был праздник для детей и для их семей. Uh -huh. Спасибо большое за рассказ. И ждем еще раз вас в гости. Да. Когда будет следующий праздник? Я думаю, что очень скоро. Да. Мы вам пожелаем тоже всем, всем жителям Кировограда, которые нас смотрят, мы желаем тепла, радости, света и чтобы все мы помнили о том, что главное движущая нашими силы это Всевышний, который нам помогает не отчаиваться от жизни ни от чего идти дальше, развиваться, быть лучше, светлее и теплее. Всем вам всего наилучшего в этой жизни. Спасибо. Дякую вам. С праздником. Ну а мы вернемся после рекламы и клипа.